режим, который будет стрелять первый. Какой будет Только не хватает ее жестко глазами. Глаза расслаблены, когда Придет лук, ты сейчас завалил его в землю, и Теперь придется потом их Можно чуть вверх. Только, ребят, учитывайте, когда вы стреляете пулю, вот так вот стол вверх вала, это дисквал, это как Виталик дисквалил на чемпионате мира. Поэтому можно параллельно земле, можно стол чуть вверх, так удобнее будет вкладываться, быстрее. Ты получается, когда полкаешь ружье, у тебя оно вышла, развернулась на передней руке и вошла обратно в плечо. Mm -hmm. При этом ты жестко, спокойно вложился в голову. Не пережимайся нигде. Mm -hmm. Плотно, но не пережимай. Я как бабу засесть, чтобы не убирала но не пережать. Понял. Одной иначе не даст. Готов? Готов. Внимание. Mm -hmm. Я бы вышел, mm -hmm. Потому что сделал выстрел еще тогда, когда не вложился. Mm -hmm. Пока ты не зафиксировал mm -hmm. приклад в плече, не начинай стрелять. Зазарядись дальше mm -hmm. Спокойно, спокойно. Нет, Старайся, старайся отцепляться так, как ты стреляешь. Возьми еще раз. Прицелься. Прицелься. Стой. А теперь с разворотом. Не отпускай кисть, просто вкладывай. Нет! Блядь, я тебя отпущу. Стреляй. Ну, типа ты стреляешь. Да? А теперь нет. пальчик убрал. И вот так вот прокручивай. Не отпускай кисть. Вот как держал, так и выворачивайся. Да! Вот с доворотом. Вот Не это охуенно. К Жестко. Да? Довернись да корпусом. Вот. суть, у тебя, блядь, делается. Понял? Жестко держишь. Ты так можешь манипулировать одной рукой ружьем, при этом оно никуда не девается, тебе не вторая рука. Когда ты заряжаешь, не отпускай этот палец вот так, чуть вперед его. Тюц, и зажимаешь как поршнем туда. Uh -huh. Гарантированно войдет, не будет двойной Теперь точно так же, из этой же позиции, ничего не меняй, только руками вкладываешься. Опачки, понял? И фиксация uh -huh. здесь тоже жесткая. Понял? Uh -huh. Достаточно плотная фиксация. Uh -huh. Вот теперь положение один, пояс. тип левел. позиция работает так, как ты работал. Голова сразу готова, uh -huh. сразу готова. Работаешь только ручками. Uh -huh. Если тебе надо работать на первую мишень, ты можешь чуть подвернуться в момент складки, чуть подвернуться корпусом, и потом как танковая башня будешь приносить. Плотно, блядь, голова не работает. Цепись. А теперь спокойно, корпусом. Корпусом, понял? Вот так, понял? Руками не работаешь, руки не включаешь. Ниже. Сука, Йосип, ты меня бляпал кофе, я теперь как старый партизан. Спину, спину расслабил. Расслабил чуть-чуть Понял? Да, блядь, это раритет, Ебануться. Готов? в землю не тыкай. Либо параллельно, либо чуть вверх. Момент выноса, ты просто доворачиваешься к танковой танковая башня, спокойно вкладываешься на мишень. Корпусом сразу чуть-чуть, понял? Готов? Готов. Внимание. <звук> ну, нормально. Первый выстрел 1.08, перенос 0.66, перенос 0.60. <звук> Ровно. Ну бывает, блядь. Постреляй с этой хуйней, блядь. Я знаю, что там. Поменяй патрон, на катмастер или что-то еще. Разряжайся. Вторая пара на рубеж. Когда ты не торопишься, но не старайся распрямляться. При вкладке ружья ты сейчас немножко поднялся. Тебе надо агрессивнее вперед. Даже при твоем месте все равно агрессивнее вперед. Тогда ты лучше будешь висеть отдачу, лучше будет работать ружье. Агрессивнее вперед. Но спину не зажимай. Понял? То есть когда ты, смотри, на мою спину. Видишь, она у меня чуть сутули. Я вложился, и вот, смотри на спину. Тун-тун-тун. Не поднимайся. Меняем ружье. Стрелки меняем. Мы параллельно выполняем. Вы заряжаетесь, пока ты будешь заряжаться таймеру вы будете стрелять не... Просто вы зарядите сейчас. И будет стоять готовый, а он будет стрелять. На Оружие не должно летать вот так. Толкаете его вперед, как копье. Четко в цель. Как в бильярде. Если вы, блядь, как клюшка какие-нибудь будете бить, вы никогда не попадете в шаг. Соответственно, четко вперед. Какой мишень ничего не классы, Потому что любая классная это дестабилизация Сразу возьми спокойно, не пережимайся, Да. Удобно? Вторость не отлетает и уже. Возьми ближе. Я правильно не всегда рулит. Все удобно. Кто будет? Э. У каждого. <плодисмент> сейчас вот на первый режим вложиться, одним вот, и вот и возьми, как тебе удобно. 50 грн. Вот, одним движением вложился, сильно не пережимай. Же угу. Ребят, смотрите, когда вы не тяните в плечо, а вы стреляющей рукой, тремя пальцами, как бы в уху. Таким образом вы вжимаетесь в счет Не пережимайтесь. Когда вы пережимаетесь очень сильно, у вас начинает типать. Кладка спокойная. Раз, и как бы чуть кверху. И тогда вы спокойно будете держать ружье четко на своем линии одним движением, спокойно, и не пережимай. Да, футболку надо обтягивать. Найди себе какой-нибудь детский размер. Камала. Ну, Велосипедка или что-то еще идеальное. Ну, есть, Я Я сказал, что много, еще, смотрите, у вас когда футболки торчат внизу, они могут цепляться. Заправляйте это штаны в конце. У него футболка практика плюс 5 точно. И плюс 10 к размеру, блять. Давай. Тишина. Правильно. Просто не поезд, Как правда. правило, как правило, если нет дополнительных условий, на упражнениях оружие downrange, то есть перпендикулярно. Но никто не мешает вам смотреть на ту мишень, которую вы будете стрелять первым. Главное, не цепляться за нее глазами. Зрение расслаблено. Ваша задача поймать мушечку в момент кладки Все. Понятно? И приклад к щеке. То есть вы как бы снизу вверх чуть подтягиваете, сильно дельты не зажимаете. Вот эти вот шейные мышцы сильно не зажимаете, потому что перетяжка, вам потом тяжело будет Делаем все плотненько, но без фанатизма. Не стараемся сломать ружьё. Скажи-ка нам. Я уже знаю. Вот Фанат. Да, смотришь туда, готово, расслаблен. Чуть, но ты должен быть готов так, чтобы у тебя сзади ружьё Если судья посчитает, что ты слишком сложный, то тебе расстрелить. Если нет, то старайся вытянуть ружьё. Понял? Готов? Готов. Внимание. <звук> а, вот сейчас видел? Да, у <звук> нас угу. очень быстро дум дун. Делай сейчас вот Делай спокойно. Спокойно. Толкнул и спокойно сделал. Используй инерцию по ходу ружья. Был, не был, рви его мышцами. Был. Был, был. Спокойно, все нормально. Я пока его сейчас не открою. У него пленка заканчивается. Сейчас я тебе все подскажу. Всему свое. А, смотри, что еще может быть. Тебе не хватает оборота корпуса. Если у тебя мишень стоит в стороне, ты смотри, вот ты складываешь смотри ну, на, а, на, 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 на меня. Чуть девяносто кольца. Понял? Это как вот если широкая мишень слева, ты вот на нее смотришь. Иначе, ну, корпус танка башня. Ложился и.

то есть тебе надо поймать момент, чтобы тебя не садило на сраку. То есть ты должен при вложении, когда ты вкладываешь руки, не поднимать корпус. Иначе на тебя будет садить на жопу отдачи. У тебя массы не очень много. Но зато у тебя преимущество. Ты худой и быстрый, ты быстро перемещаешь. Поэтому у каждого из вас есть свои плюсы и минусы. Научитесь минусы поднять, а плюсы, блядь, наши. Готовится. Какую первую стреляешь, право или левую? лево? Хорошо. Лево. Направо. Смотри на нее глазами. Не смотри на переднюю мишень. Смотри на эту которая будет стрелять. Можно даже голову к но при вкладке тебе корпус придется сразу довернуть, чтобы у тебя как бы лужье, вот так вот это, и, и сразу вошел туда. Серьезно. Понял? Готов? Внимание. Почувствовал? Да. Да. Да, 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 Еще давай. раз работаем. Есть патроны? Нет, нет, там есть. Хорошо. Готов? Давай. Смотри, тогда вот он Не заворачивайся направо. Вот на центральную а. машинку выявил а все дела. Старайся не делать лишнего. То есть, если ты направишь уже туда, тебе лишнее тащить. То есть ты пытаешься на стартовой позиции выжать максимум из того, что тебе разрешил судья. При этом не садись на шею, потому что судья тоже будет хитро выигрывать. Готов? Внимание. Все видели, ружье было вот так. Должно идти ровно. Понял? Mm -hmm. Пробуй еще раз. Есть патроны? Да заряжай. Ружье идет. У вас за счет, разворот ружья идет за счет корпуса. Руки не распускаем. Руками не работаем у поповика там и так дестабилизация, когда мы цевьё дергаем, да? А у автоматчика это должен быть комплекс, треугольник. Вот представь себе танк, как он с гидравликой работает. Вот это вот тоже самое. Вот ты как, танчик себя чувствуешь. Не заворачивайся на Если есть возможность направить на первую мишень, направляй. Если тебе говорят нет, даун downrange. Ну не делай. Готов? Внимание. Но есть еще возможность, что у тебя при вкладке, ты с, э, держишь ружье чуть ниже, да? у тебя получается, ты делаешь так, тун, тун. а тебе нужно научиться держать это копье, то есть вот так вот ставить. Попробуй чуть-чуть вверх, и тогда, когда ты будешь вкладываться, у тебя на этой руке оно просто войдет в мишень и Вот, не было лишнего движения снизу вверх, ты не подтягиваешь Нет. ружье, ты быстрее воткнешься от первую мишень. То есть чуть-чуть вверх, и будет заебись. Готов? Внимание! Хотя сделал ровно. У тебя уже не было ничего лишнего, кроме вкладки на первом мишени, но это как бы нюансы, я тоже иногда подлавливаю, если четко не нашел. Но уже хорошо. Разряжайся, с Ты с первой парой готов стрелять, вторым на <связывая> Поправь, <связывая> пока никого нет, можем править. <связывая> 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 не волнуйся, пока ты не поправишь, я его не заряжу. В принципе, понял, да? То есть как бы вот то, что мы с ребятами обсуждали, и ты слушал, то есть понимаешь, чего делать не надо. Не делай ничего лишнего работать. Mm -hmm. Ты себе, что ты находишься mm -hmm. сюда, сань, uh, Работаешь абсолютно в комфортной ситуации. Ты никого лишнего. Ты просто тренируешься. Никого не ебут твои успехи или неудачи, кроме тебя самого. Ты делаешь это только для себя. Поэтому не смотри на то, что как-то кто-то стреляет. Понял? Окей. Держись. Джон. Встань сбоку. Сбоку встань, и тебе будет четко их видно во время стрельбы сзади ты мало чего увидишь. Именно работай сбоку. Тогда ты сможешь схватить гораздо больше э, нюансов. Mm -hmm. Батарея засила. Знаете, а. На, это, на, камере? Да. Ну так, э, В следующий раз ты будешь знать, что батарею надо заряжать. А потом ты пизделей тому, кто заряжает. Так. Пока заряжается, давай с тобой мы работаем. То есть по льного таймера ты работаешь три выстрела. Какой будешь ты стрелять? Правый или левый? Правый, молодец. То есть, в принципе, тебе по большому счету похуй правый или левый, но теоретически удобнее справа начинать. Помню, когда ты продолжаешь стрелять, ни в коем случае не расстремляйся, не поднимай голову. Агрессивненько вперед и постоянно контакт с прикладом до листа. Когда ты будешь стрелять. Да, зафиксировал у тебя на правой руке усилия больше. Понял? Просто кнопку мир Итак, готов? Ножки. У тебя ноги зажаты. Расслабься и чуть навались. Готов? Внимание.